Подняли сегодня печь. Вот это вот получается у нас будет топливник. Здесь колосник. Здесь подъемные канавы. Те, которые поменьше. Вот эти. Это у нас подъемные канавы. Побольше, соответственно, колпаки опусканные. Завтра будем делать дальше. Тут у нас большая дверца. Будем поднимать выше, делать футировку топливника шамотным кирпичом. Ну и строить печку дальше.